Представляем вашему вниманию стяжку для крепления и фиксации груза DA02266. Данный вид стяжки называется двухсоставный и представляет из себя два ремня разной длины, один из которых соединяется с механизмом, называемым храповым или по-другому трещоткой, а другой ремень имеет два конца, один из которых свободный, а второй заканчивается крюком для крепления. Такая стяжка обеспечивает надежную фиксацию груза к платформе, препятствуя его смещению и рассыпанию при транспортировке. Храповый механизм оснащен рычажным приводом. При помощи него возможна фиксация и выбор длины ремня. В основе лежит металлическая рама, на которой фиксируется короткий ремень, и барабан с отверстием, предназначенным для свободной части длинного ремня. По обеим сторонам барабана присутствуют зубчатые колеса, к которым прижимается рукоятка. Блокировка поворачивания механизма производится при помощи задвижки. Она же используется для ослабления системы. Чтобы беспрепятственно вытащить ремень, достаточно вытянуть задвижку и поднять рычаг. Для изготовления ремня используются полимеры – капрон, нейлон и полиэстер. Данный ремень способен выдержать нагрузку до 3 тонн. Крюк, как и весь храповый механизм, изготовлен из прочного анодированного металла. Соединение крюка с ремнем прошито в несколько слоев, что препятствует его разрыву в таком уязвимом месте. Длина основного ремня 8 метров, а его ширина 38 мм. При эксплуатации может растянуться максимум на 7%. Теперь перейдем к самой эксплуатации стяжки. Свободный конец основного ремня вставляется в отверстие механизма, о котором было сказано ранее, после чего вы регулируете его длину на ваше усмотрение. Далее крюк вспомогательного ремня крепится в специальный паз на платформе, фиксируя груз таким образом с одной стороны. То же самое делается и с крюком основного ремня. Убедитесь, что ваш груз надежно зафиксирован. После этого, используя рычаг храпового механизма, затяните ремень как можно туже. Как вы видите, ремень намотан на барабан, с которого он никаким образом не сможет соскочить. Поздравляем, ваш груз надежно зафиксирован. Для того, чтобы снять стяжку, необходимо поднять рычаг механизма, зажав специальный блокиратор, после чего достаточно просто потянуть за ремень до характерного щелчка. Помимо крюков существуют другие крепежи. Вот один из них, так называемый крепеж для еврофуры. Другое название такого крепежа – ласточка, и в отличие от крюка его возможно вставить только в специальный паз. Двухсоставные стяжки различаются между собой не только в крепежах, но и рабочей нагрузкой. Как, например, этот механизм DA01127, который способен выдержать нагрузку от 10 до 21 тонны. В магазине на сайте daliauto.ru вы можете найти ремни для крепления груза в большом ассортименте. Также вы можете отдельно купить ленты для ремней всевозможных цветов и рабочей нагрузки. Данный товар сертифицирован и предназначен для оптовой продажи. Сайт daliauto.ru